Добрый день, мои дорогие друзья! Сегодня я хочу с вами поделиться одним очень-очень хорошим, полезным рецептом от кашля. Я даже думаю, что многие его помнят из детства, и даже педиатры деткам советовали. Но опять же, перед употреблением этого рецепта обязательно посоветуйтесь с врачом. И главное, если на какие-то ингредиенты есть аллергия, то, естественно, этот рецепт вам не подходит. Рецепт от кашля. Итак, что нам понадобится? Нам понадобится столовая ложка горчичного порошка. Это будет лепешка, которую мы будем прикладывать к нашей груди, к нашей грудной клетке скорее. Если нету горчичного порошка, но есть горчица, то в принципе можно заменить на горчицу. Дальше нам понадобится 1 столовая ложка растительного масла. И также в такой же пропорции 1 столовая ложка меда. Ну и теперь самое главное. Сейчас нам нужно это все перемешать. И дальше добавлять муку до того состояния, когда лепешка превратится в такой, как тягучий такой слайм, что-то вроде этого. Получилась вот такая вот лепешка. То есть вы сначала перемешиваете ложкой, потом помогаете руками. Лучше, конечно, это делать в перчаточках, ну, более-менее, чтобы это все стерильно было. И эту лепешку в конечном итоге мы ложим на тряпочку таким образом и ложим на грудь, на грудную клетку. Эта лепешка, во-первых, имеет согревающий эффект. Это благодаря горчичному порошку и меду, их сочетанию. Также лечебный эффект. И плюс ко всему, эта лепешка имеет такой эффект, как вытягивает всю плохую энергию из человека. Поэтому, когда вы легли спать, проснулись, сняли эту лепешку, обязательно замотать ее в тряпку, либо тряпку выбросить, сжечь, а вот эту лепешку также ее сжечь, закопать, выбросить, ну, чтобы с ней никто не соприкоснулся больше. Она вытянет из вас всю плохую энергию, плюс ко всему она вылечит ваш кашель. Что ж, на этом все. Подписывайтесь на мой канал, впереди очень много полезных и интересных видео. И до скорых встреч!